Так, всем здравствуйте. Такой вот у нас сегодня у костерка. Там вот такой бэкграунд вообще интересный. Трещит костер. На самом-то деле довольно-таки очень даже неплохо. Тепло самое главное. И, соответственно, тепло, красиво, спокойно. Вот такие у нас вечера в Сибири на Обском море. Прям, не знаю, то есть мы здесь, видите, мы здесь живем довольно-таки в защищенном месте. Достаточно далеко от европейской части, такой населенной такой части, которая ближе к Европе, там, к Украине, к Кавказу. А мы здесь живем, да, немножко как бы немножко на отшибе, в самом-то деле. И я вот могу поделиться с вами некоторыми идеями, которые мне в голову пришли. То есть я сейчас вот посмотрел вот эту передачу, которая называется, как забыл, по-моему, Империя Александр I. Это как раз вот я ее нашел на сайте Первого канала. И прям художественно-документальный фильм. Очень круто снят, в самом-то деле. Я вот как бы такой вот прямо аж удивился. Его прямо хочется смотреть. При том, что там излагаются факты. С одной стороны исторические. С другой стороны, это облекается в некоторые художественные образы. То есть там, допустим, человек, который играет, актер, который играет этого Александра Первого, это такие крупные планы, которые показывают эмоции человека, что как он в раздумии, какие-то символические там вещи, как он кидает этот камень. Ну, то есть, по-моему, очень даже круто снято. Я, честно говоря, не особо хорошо отношусь к российскому кино. Ну, потому что там, как сказать, оно сейчас последние годы, вот оно вроде бы стало как-то улучшаться, да, то есть что-то уже там можно даже пытаться смотреть. Вот. Ну, в самом деле, к сожалению, к моему большому, советская школа кино была явно полностью каким-то образом уничтожена в 90-е годы. Потом начали копировать зрелищность, блокбастерность голливудского вот это вот, ну как сказать, шоу, зрелищность. Вот. А теперь мы поняли, что надо делать свое кино все-таки, не где упор-то. Ну, фишка в том, что все равно вот этот некоторый упор на зрелищность-то он остался, в самом-то деле. Потому что если вспомнить советское кино, оно все-таки там зрелищность была скорее как некий такой инструмент, какой-то инструментарий, который как-то входил в фильмы, как-то, как это сказать-то, не выпячивался, что ли. То есть и там как-то она зрелищность каким-то естественным путем как-то вплеталась в фильм. У нас сейчас как-то вот делают, вроде бы даже вот про Вторую мировую как-то стало лучше, но а вот этот вот, я почему про это рассказываю, что вот именно вот этот художественно-документальный или документальный, ну, художественно-документальный, по-моему, называется фильм,
серии. То есть они вообще сделаны очень круто, на очень таком хорошем уровне. Не знаю, копировали что-то с западных, может быть, сериалов, возможно, не знаю. Ну, получилось здорово, мне прям нравится, потому что хочется смотреть. И, допустим, вот этот факт меня вообще очень сильно удивил, что, допустим, вот эта вот серия про Александра Первого, она рассказывает как раз про конфликт, про войну со Францией, с Наполеоном. И да, то есть там Россия пыталась избежать этой войны, всячески вступила в переговоры с Наполеоном. И все-таки там они подписали договор какой-то о ненападении, по-моему. То есть они там как-то поделили. Но все равно Наполеон зашел в Россию. И вот это прям описание было такое хорошее, как что происходило. Меня удивил вот этот момент, где, ну, во-первых, Александр Первый представлен. Вот меня что удивило, то есть какие-то вещи, которые меня удивили, я про них буду говорить. Во-первых, про воспитание Александра Первого. То есть я там посмотрел, там еще какие-то урывками какие-то серии, еще один фильм, который «Империя» называется. Там у них еще есть фильм, что с войнами связано, вот с этими старыми, которые были в те времена. И в самом-то деле ну, то есть вот этого Александра Первого воспитывали по какой-то специальной программе. Вот это вот прям стало интересно. То есть это был будущий российский царь, самодержец. И его, соответственно, к этой роли готовили с детства. То есть он там ел какую-то там простую грубую пищу, он там где-то работал, к труду было приобщение, у него было образование какое-то, у него была даже муштра, вот эта солдатская, то есть дисциплина и какая-то солдатская муштра, ну то есть какое-то понятие вообще, видимо, о дисциплине об армейской. Он хотел, стремился понравиться папеньке, как там сказали, то есть, и старался, скажем так. Его брат младший, он был другой. То есть, несмотря на такое же воспитание, он там как-то не проявлял каких-то таких усердия в совершенствовании. Поэтому, а вот Александр Первый, он как раз, вот меня удивило вот этот вот факт, что его там какую-то специальную программу разработал, там, и его воспитывали, соответственно, его взяли из семьи, и там бабушка его воспитывала. Это Екатерина, что ли? Она, кстати, тоже зарубежная вообще, по сути, императрица. Там вот был век, когда правило там, по-моему, 4, что ли, императрицы в России. И причем они, как я понимаю, они все были зарубежные. Ну, то есть, вообще интересный, конечно, факт, что выписывали, ну как выписывали, как-то они женили русских государей на зарубежных принцессах, или как их назвать, наследницах. И там вот немецкие точно были. И потом они брали в свои руки государство и правили. Вот этот интересный такой факт. Что самое интересное, они правили скажем так, пытаясь развить Россию, то есть не пытаясь ее продать, там, не знаю, там, своим каким-то народам и так далее. Они действительно серьезно
серьезно занимались развитием России там и так далее. И, соответственно, да, меня вот этот факт, я почему вот начал рассказывать, вот этот факт про то, что вот этот Александр Первый, у них там, да, у них уже были переговоры с Наполеоном, там они на плотике показывали, как они стояли, и там на берегу там были их ну, группы сопровождения, скажем так. Вот. То есть все-таки дела вот эти вот вершились между монархами об устройстве мира, об устройстве Европы. Вот. И да, вот это, конечно, представить эту систему, как бы нужно ее представить. То есть так, меня удивило то, что за несколько дней до вторжения Наполеона в Россию там все понимали, что он рано или поздно вторгнется, и пытались отсрочить вот это вторжение, потому что российская армия там явно была меньше наполеоновской. Там, по-моему, наполеоновская была, по-моему, 420 тысяч человек, а российская там чуть ли не меньше 200. Даже меньше 200, поэтому там явно российская армия была не готова. И вообще там вот некоторые... Чем это интересно? Потому что то, что там описывают, мы сейчас можем немножко видеть и переживать тоже во времена вот этого СВО. Ну, как-то немножко сопоставлять, сравнивать. То есть там, когда Наполеон... Во-первых, там явная есть прям параллель со Второй мировой войной, которая тоже была Великой Отечественной. Как и вот эта война 1812 года, когда Наполеон вошел в Россию. Вот. Ну и, соответственно, да, то есть за несколько дней до вторжения Наполеона Александр I, он любил гулять один, то есть, ну, то есть как-то, не знаю, отрываться от всех этих дел и приводить в норму, в порядок. Там прям в фильме объясняли, что нужны были люди. А так, это про полководцев, по-моему, говорили, что там, которые могли выдержать нагрузку и в том числе уметь психологически восстанавливаться от каких-то ударов там и так далее. Интересный такой факт тоже. Вот. И вот он прогуливался один, без охраны. Это вообще очень странно. Царь. И он там попал в какую-то усадьбу. И хозяйке усадьбы он как-то понравился. И, насколько я понимаю, его просто манеры какие-то, его стиль, как он держался. Ну, понятно, он аристократ, он воспитывался как аристократ, вот именно в том самом хорошем слое, как аристократ, то есть с какими-то этикой, правилами поведениями, там, эмоциями и так далее. Ну и то есть она его там подчивала, угощала и даже не знала, что это царь. Вот это вот меня прям удивило, вот этот факт. Вроде там в этом фильме врать-то не должны уж так приукрашивать художественно. Этот факт, конечно, можно где-то найти, попробовать. Но меня вот это удивилось. То есть это настолько была безопасная обстановка, а он там сидел и наслаждался вот этой вот тишиной там и так далее. То есть и с уважением там и так далее. Наслаждался жизнью, скажем так, спокойной жизнью. А потом все началось, вот эта война. Меня удивило, что вот настолько была спокойная обстановка, что ни охрана какая-то с ним не была. То есть один человек гулял там как бы и зашел там в какую-то усадьбу, его там попочивали, встретили хорошо. То есть вот это вообще в принципе вот о том, какая Россия это была. Вот. Но там, конечно, чувствуется влияние Европы очень сильно и на армию российскую, то есть и вообще вот
несмотря на то, что вот Европа постоянно хотела завоевать Россию. У нее, как мы видим сегодня, так это и осталось желание. Потому что то, что сейчас происходит в Европе, оно прямо на это указывает. Ладно, на этом я, наверное, закончу. У костерка вот этот вот исторический такой экскурс, ныряние в историю. Я еще раз ссылку на этот фильм оставлю в описании. Так что вот такие вот у нас вечера у костерка в Сибири. Костер мой не очень хорошо горит, потому что сыроватые дрова, которые были потоньше, они веселее горели. На самом-то деле покажу округу, как у нас вокруг здесь все выглядит. Вот так это все у нас выглядит. Там он этот теплоход Ремикс, который плавает там и блестит своими огоньками. Так, сейчас вот оно слишком стало ярко. Вот такой вот он. Может быть, даже слышите этот звук. Дискотека там идет полным ходом. Здесь рядом со мной молодежь. Вон там что-то тусуются. Тинейджеры. Хорошо в самом-то деле. Спокойно. Там тоже много народу было. Но сейчас, правда, стало намного меньше. Так, ну и все. Сейчас я побегу домой. Так, сегодня 13 июня. Пятница 13, кстати. Вот. Всем удачи и до свидания.